С 16 марта КАМАЗ перейдет на трехдневку. Напомню, ранее было принято решение, что первые две недели месяца автогигант продолжит работу по четырехдневной трудовой неделе. Причиной сокращения стало падение автомобильного рынка. Укороченная неделя будет действовать до 3 мая. Пока же сотрудникам предлагают оплачиваемые общественные работы, выходить на которые можно будет в скором будущем и по четвергам. За январь текущего года минимальная стоимость продуктовой корзины выросла на 370 рублей. По данным исполкома, ее цена превысила 3300 рублей. Наблюдается подражание мяса, рыбы, молочной продукции, овощей и фруктов. В конце прошлого года прожиточный минимум в республике составлял около 7000 рублей. С этого месяца в России начала работу новая социальная сеть «Взятки нет. .рф. Правда, зарегистрироваться на сайте можно только получив специальное приглашение от организаторов. Для регистрации придется указать настоящую фамилию, имя, отчество, дату рождения, а также телефон и место работы. Первое время в соцсеть будет иметь доступ только сотрудники антикоррупционных структур. Позже смогут зарегистрироваться и обычные граждане, столкнувшиеся с коррупцией. Центр народной культуры «Родник» вновь переименован в Дом дружбы народов «Родник». Постановление о возвращении первоначального названия подписал руководитель исполкома. С просьбой об этом к Наилю Магдееву обратились председатели национальных общин. К слову, само здание в этом году ждет ремонт. На выделенные 3,5 миллиона рублей будет заменена кровля и установлена пожарная сигнализация.